Стоит старуха на базаре, рыбу протухшую продает и кричит: «Средство от храпа! Подходим, покупаем!» Подходит к ней женщина и говорит: «У меня муж храпит, спать мешает. Что нужно делать?» Берешь рыбу, и когда муж заснет и начнет храпеть, необходимо поводить рыбой возле носа, и он перестанет храпеть. Ну, женщина купила у старухи рыбу и ждет ночи. Тут муж заснул и начал выдавать фуги, а жена раз и провела рыбой возле его носа. Муж поморщился и перестал храпеть. И только она стала засыпать, муж опять как захрапит, она опять провела рыбой. Снова тишина. И так 5 раз. Тут муж не выдерживает и говорит: «Еще раз через меня перелезешь, прибью».